Ну вот первый конкурс гармонистов прошел, и дальше что было? А что было дальше? Дальше мы пригласили наших гармонистов усть-катавских просто на чашку чая. Что нам дальше делать, как нам быть, продолжать ли нашу концертную деятельность или просто опять играть в компаниях, на свадьбах, вечеринках, чем они всегда занимались. Потому что вот усть-катавскому движению 30 лет будет, но ведь гармонь была всегда. Всегда в Усть-Катаве она была. Вот мы проводили новогоднюю ночь с конкурсами всевозможными на пляску, на частушку. И, ну, один раз мы провели, а сейчас это как бы в традиции так и осталось. Каждой компании приходит со своей гармонией. Вот, прости, Галина Ивановна, в разговоре с тобой ты упомянула, что у вас до сих пор проходят конкурсы гармонистов в гараже. Да. Меня сразу тронуло, как в простом маленьком гараже до сих пор ребята встречаются раз в году. Автотранспортное предприятие Усть-Катавского завода, да. Это что-то настораживает меня у них там сцена очень хорошая. Они ежегодно проводят такой конкурс. Сначала мы им немножко помогали, как бы, что нужно именно на конкурс. Сейчас они сами справляются. Инициаторы этих конкурсов Юрий Полушкин. Называют его свадебный гармонист. На сцену его невозможно затащить. А на свадьбах он, конечно, первый. Вот он инициатор вот этих таких конкурсов. Очень много гармонистов, очень много. Водители все, прекрасные люди. Друзья, берите гармошки под мышки и идите в клубы, в дома культуры. Собирайтесь, пойте песни, это здорово. Пишите нам письма, адрес у нас очень простой, 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Казак ты в степь умчал, на вороном своем коне. Зачем ты встретился со мной, когда давно коня поил? Зачем чубатой красотой казачье сердце подарил? Как судьба моя, судьба. Бросал сирень цветы.